Так, правда ночка, но заводим нашу Мусю, которая, по-моему, стуканула. Только где непонятно. Так, с трудом, но завелась. И слушаем. Стучала сразу. Очень сильно. Вот такой противный стук. Больше всего стучит между головками. А вот звук с глушителя. Никаких троений, никаких вибраций. Работает четко. Что вводит в полное недоразумение. Глушитель, конечно, не видно, но есть. Лампочка горит только ручника. Давление лампа, лампа давление масла сразу погасла и даже не мигает. Да, видно плохо. Утром сделаю еще одно видео. Все, глушим, хватит. Такое ощущение, что сейчас заглохнет сама. Раньше такого не было. Какие-то странные вещи стали происходить. Как будто пропадает искра. Раньше такого, повторяю, не было. Все. Погасло.